Герда, папочка сказал, что мы едем к бабушке в гости. Да, иди папочку поцелуй. К бабушке в гости. Иди ты представляешь? Ой, говорит, какой молодец, точно. Да, ты прям знаешь, куда идти? Давайте, говорит, за мной. Так, она сама выберет подъезд, не? Снимай. Герда, следующий. Все, шуршала. К бабушке, к бабушке, к бабушке. Что такое? Что такое? Сюда, да? Вот она, бабушка. Вот.